В общем, расчихались. Ну как ты? Чихаешь? Все нормально, дочь? Ну и слава богу. В общем, навыписывали нам кучу лекарств. Всяких разных надавали. Вот. Расписали, что поскольку пить. Главный врач шоколадку подарил Даночке. И сказал, что выздоравливала побыстрее. Дан, передай нашим друзьям, подписчикам привет. Ну передай. Тяжело тебе, не смогаешь. Грустно что-то ей стало. Ладно, в общем, всем привет. Ждите новых роликов. Мы выздоровеем, справимся, не волнуйтесь.